В Україні криза. Падіння виробництва досягло відмітки в 30%. Кожен десятий працездатний українець безробітний, але наші біди не привід для того, щоб опустити руки. Криза єднає сильних: шахтарі з Луганську, селяни Кіровоградщини, суднобудівники Миколаївщини та металурги з Кривого Рогу, вчителі та військові, лікарі та інженери, бізнесмени та діячі незалежних профспілок – Ветерани Вітчизняної війни та студенти з усіх областей України зібралися, щоб разом розпочати відлік нового часу і знайти вихід із жахливого становища, в якому опинилась наша країна. Чотири потужні партії об'єдналися в блок лівих та лівоцентристських сил, щоб спільними зусиллями відсторонити від влади олігархічні клани. За ними сила, за ними впевненість, за ними логіка. Вони не знають слова неможливо. Лідер блоку Петро Симоненко йде в президенти, щоб повернути владу народу. Його виборчий округ це вся Україна. Із заходу на схід, з півдня на північ. Виборчий округ Україна. Вітаючи всіх вас, шановні журналісти, а у вашій особі, всіх, тих, з ким ви спілкуєтеся сьогоднішніх наших глядачів, я хотів би сказати про те, що справді те, що вимагали від нас виборці під час попередніх перегонів виборчі, чи то президентські, чи до Верховної Ради ми виконали і вирішили ті питання дуже серйозні, болючі, які торкалися в першу чергу об'єднання зусиль політичних партій лівого спрямування. Мова йде про мовні якісь питання. Ми чітко даємо відповідь, що давайте проведемо референдум. Хоча у кожної партії є своє бачення, як вирішувати мовне питання, але проводимо референдум, щоб вислухати один одного. А рішення як волю нашого народу ми обов'язково реалізуємо потім у законодавчі акти і відносно другої державної російської мови. Коли говоримо про військово-політичні блоки, то справді вибір є: це чи Ташкентська угода, чи це для когось, а це невелика частина нашого суспільства НАТО, чи це позаблоковий статус нашої держави. Але і різні думки. Ось ми і пропонуємо не роз'єднувати, об'єднати народ України, щоб більшість висловилася на референдумі відносно НАТО, чи це єдиний економічний процес. Це питання майбутньої економічної моделі, майбутнього наших е, е, виробників, і це майбутнє стосунках України і Росії. Так ось ми також пропонуємо. Давайте будемо вирішувати референдум. Ми єдині були у підході, що ведемо боротьбу за зміну режиму і за повернення народовладдя. Ми єдині були у розумінні того, що це соціалістичний шлях повинен бути. Що принципи справедливості ми повинні е, е, сьогодні відновити. Ми почули один одного. Головне, ми подивилися в очі і сказали, так, мы єдині, и вот у этих намерений мы все сделаем для того, чтобы у нас не было тих острых кутов, которые, наоборот, будут ускладнювати нашу співпрацю. На прошлой неделе Юлия Владимировна и Виктор Ющенко обменялись любезностями по поводу декларации там, о доходах, да, кто из них бомб, что не бомб. Какую декларацию заполнили вы и что, собственно, в наличии есть у вас, чтобы украинцы знали? Чем обладает Петр Симоненко как будущий кандидат президента? Понятно. В отношении того, что предоставлено и в данном случае в моей декларации. Вот вы знаете, сегодняшняя газета, сегодня, это газета партии регионов, напечатала, совершив одну маленькую ошибку. Не туда запятую поставили специально. И пишут ⁇ Симоненко, богаче Януковича ⁇ и мне записали вместо. Даже не гектара нет. нет никакого, вместо вместо моих 200, там 236, если не ошибаюсь, тысяч, те, которые определены моей заработной платой непосредственно в Верховной Раде, они ноль ставят чуть далее и записывают 236 миллионов у Симоненко. Это вот те элементы манипуляции, причем, вы понимаете, вот же завтра объяснить, это не, не та машинистка поставила. При представлении моих документов в центре сберкоме. Нашей декларации не было никаких замечаний. В своей предвыборной программе и выступая перед избирателями, вы говорите о проведении инвентаризации промышленных предприятий Украины после избрания вас президентом. Инвентаризация нужна по многим причинам. С одной стороны, надо реально знать, где реальный сектор экономики, в чем он состоит, какие объемы сегодня по установленным мощностям, с учетом того, что порезали ведь сколько на металлолом станки. Я говорю о серьезных государственных вещах. Когда приватизация была, каждый записывал, как кровью расписывался, я буду эффективным собственниками, сделаю то, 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 то. Давайте сейчас подымем это все и посмотрим. Сделал, работай. Будем поддерживать. Не сделал, давайте разберемся. Почему ты не сделал? Почему от этого страдает народ Украины? В чем проблемы твои или этой отрасли? Если это объективные причины, а он вложил деньги и у него не получилось. На основе закона мы будем возвращать ту часть средств, которые вложил собственник, но еще раз говорю: объективные причины не дали возможности ему развернуться. Но если он преднамеренно уничтожал это ради корости и 7-минутной выгоды, при этом наносил колоссальный урон будет арестован все имущество и, естественно, соответствующие меры будут приняты не только на территории Украины, а и за пределами Украины. Наша задача сегодня объединить интересы государства, частного капитала и личности. Тогда у нас будет по совокупности и реализованы принципы справедливости, и принципы справедливого распределения, как и будет главенствующая диктатура закона. Закон будет один и для всех. Такой вопрос более приземленный, по поводу коммунальных тарифов. Вопрос тарифов на местах зависит от той политики, которая проводится в государстве. Тариф зависит от э, того, какие кланы находятся в руководстве как отрасли непосредственно в кабинете министров, так и НКРЕ, Национальной комиссии по распределению электроэнергии очень многое зависит. Очень многое зависит от того, какой клан сидит на атом энерго, какой из кланов владеет тем или иным облэнерго. Все это по совокупности дает. Основания нам утверждать, что надо радикально менять систему, я очень сожалею, что сегодня очень много разговоров идет о реформе жилищно-коммунального хозяйства не с точки зрения того, как повысить качество и эффективность, а с точки зрения того, как кому отдать в концессию или так в личные руки только для того, чтобы под предлогом якобы реформ по сути дела стать вот именно первой ступенькой, которая как пылесос выкачивает из кармана наших жителей и граждан вот эти тарифы. село отдали на растерзание тем же олигархам, которые в промышленности показали, на что они способны. Если мы поговорим о животноводстве, то мы сегодня практически единицы сел найдем из 28 тысяч в Украине, где есть живая ферма. Далее, мы должны сегодня понимать, что в 10-14 раз меньше вносится минеральных удобрений. И это практически приводит к тому, что плодородие почв естественное у нас истощаются, и мы потеряем очень много. Сегодня севооборот, который навязали, либо это рапс, работаем на биотопливо, на Европу, либо это подсолнечник, при этом вводили такие, значит, нормы по вывозу, что у нас свои маслобой не останавливаются, масложиркомбинаты, а потом получается с нашей семечки мы еще за рубежа завозим подсолнечное мясо, Масло и другую так называем, сырье или майонезы. 51% села не имеет школ. 80% практически библиотек не имеет уже. То есть социальная инфраструктура разрушена, материальная база разрушена, поголовье мы потеряли. Я думаю, что это дает пенставанию утверждать, что наша политика определенная сегодня на дешевые кредиты для села, на государственные монополии, на реализацию зерна за рубеж. Это дает минимум, если 20 миллионов тонн зелена продать, сегодня минимум 20 миллиардов, которые можно отдать селу. Это государственная политика в завода сельскохозяйственного Это вопросы доступной цены на минеральное удобрение. Я считаю, что наша политика правильная. 5 миллионов тонн нефти мы добываем, 5 миллионов отдаем на Кременчужский нефтеперерабатывающий завод, 80% глубина переработки, 4 миллиона светлых нефтепродуктов. Селу нужно 2,6 миллиона. Вот сразу ответ на вопрос, что государство, то есть мы с вами, имеем возможность, через государственную политику использования природных ресурсов правильную ценовую политику устанавливать для того же села. Если сегодня по системе Всемирной торговой организации надо закрыть границу для гнилого мяса, надо исключить возможность сегодня влияния на внутренний рынок, который убивает животноводческую отрасль, восстановление севооборота, восстановление крупного товарного производства, вот ответы на вопросы, которые вы ставите передо мной. А это врач и учитель поедет туда, потому что там ему будем давать возможность жилищные условия создавать нормально. А це значит, що розвивається соціальна інфраструктура з со всіми витікаючими посредствами. Які у вас стосунки з Богом? Тобто ви, Петро Миколайович, віруючий чи безбожник? Я віруюча людина і вірю в ідею, яку я відстоюю як керівник партії. Як представник лівого блоку лівих і лівоцентристських сил, я думаю, що ця ідея, яка має, якщо говорити про нашу офіційну історію, тобто те, що записано у святому писанні, вона мінімум 2000 років має. Бо і там у святому писанні, і в нашій ідеології записані основні основоположні це принципи соціальної справедливості. Там записано «досудіть їх по плодам. Я думаю, що це правильна мисля записана. Тому, якщо говорити ви про те, як ми сьогодні відносимося до віручих, повірте, з дуже великою повагою.